Хочу представити гостя студії Олександр Володимир Спіяковський, народний депутат України. Розвиток економіки передбачає розвиток трудових відносин, розвиток того, що відбувається в регіоні. Це і нові робочі місця, відбувається реформування освіти. Скажіть, як це вплине на ринкові відносини, на ваш погляд? Ну, по перше, хочу сказати про те, що реформування освіти, на мій погляд, не відбулось. І те, що ми зараз маємо в Україні, це є наслідком того, що освіті, в тому числі вищої освіті, дуже мало приділяється уваги. Ми розуміємо, що будь-яка економіка, да, центром економіки будь-якої є що людський капітал. Тобто, люди в першу чергу створюють знання, технології, і все це, все це йде. Далі в суспільства на ринок праці все це ми після цього просто використовуємо для того, щоб наше життя було кращим. Тому ми повинні розуміти, що якщо ми не будемо формувати людський капітал в рамках да, тієї України, якої ми маємо, то ми будемо просто не спроможні в тій глобальній економіці, в якій ми зараз існуємо. Тому роль университетов, и в первую очередь университеты высшего освіти в регионах, є очень важна. Тому ті спроби, які зараз є після того, як вже був прийнятий, підписаний президентом України закон про вищу освіту, і він вступив в силу після 6 вересня. Ну, наприклад, ми отримали в жовтні лист від міністра, що потрібно, наприклад, об'єднати три вищі: це Херсонський державний, Херсонський національний технічний і Херсонський аграрний університет. По-друге, ми дивимось останні останню прес яку провела перший заступник міністра Іна Совсун. Яка каже про те, що вже 2016 року, наприклад, все державне замовлення буде йти в ті вищі, в які будуть поступати кращі студенти. Ну ми розуміємо, що зараз буде відбуватись кращі студенти з їх погляду. Це студенти, які, скажімо, будуть набирати 170 і вищі балі по ЗНО. Це означає, що фактично в Києві буде зосереджений весь все державне замовлення, а регіони просто стануться без державного замовлення. Тобто, це. Повна руйнація вищої освіти в Україні. Більш того, вона ще й наголошує, що якщо ви не зможете сформувати групу, ну наприклад, залишається там 5-6 студентів, наприклад, там по журналістики чи по економіки, чи по інформатиці, чи по біології, то ми будемо пропонувати цим студентам піти до центральних вишів, тому що тут нема таких можливостей. Більш того, вже в січні хочуть ввести норму, що оплата за навчання для контрактників повинна бути не менше, чим те, що зараз держава е, дає е, державним університетам, тобто ми повинні розуміти, і наші телеглядачі повинні зрозуміти, що якщо зараз середня, наприклад, оплата в університетах, які у нас є в регіоні від 8 до 12 тисяч гривень, то вона буде тепер розпочинати з 15 тисяч гривень. Тобто це повна руйнація регіональної вищої освіти. Після цього ми повинні розуміти, що розмова про децентралізацію, розмова про розвиток регіонів це просто будуть пусті слова. Тому ми повинні, от зараз, завтра, вже о 14 годині, губернатор Херсонщини Андрій Станиславович Потілов і голова ради ректорів Юрій Миколаївич Бардачов. Ми будемо проводити спільну таку нараду засідання ради ректорів. Щодо вирішення питання, як в таких умовах, при таких підходах від е, нашого міністерства освіти і науки як вирішити питання, як зберегти вищу освіту не для університетів, а зберегти вищу освіту для наших дітей, які тут є в регіонах. для... Тих людей, які не мають можливості, скажімо, вчити своїх дітей не за кордоном, чи, наприклад, в Києві, чи на Дніпропетровській, так і інше, за виникає питання майже рік тому почала відбуватися революція гідності, і по суті до влади повинні були прийти фахівці. Фахівці чесні, справедливі. А те, що зараз відбувається в регіонах, не відбулось не децентралізація влади, говориться про ліквідацію обласного телебачення, говориться про злиття університетів. чому всі ці дії відбуваються не те, щоб допомогти. Людям, громадам. Бывает как бы три случая. Случай первый: человек абсолютно честный, транспарентный, э, может прийти к власти. Второе: может прийти человек абсолютно профессиональный, но абсолютно нечестный. Очень важно, чтобы к власти приходили честные люди, с одной стороны, и, и профессиональные. профессиональные, потому что когда, например, на волне революции, которая состоялась, приходят к власти люди которые а, многие вещи не понимают, не понимают, как устроено, например, да, а, высшее образование в регионах, не понимают... А интересов региона, не понимает, что Украина это не только Киев, Украина это все, это Херсон, это Николаев, это Каховка, это Береслав. Там живут такие же люди, которые голосуют и хотят жить не хуже, чем, например, живут сегодня в Киеве. Поэтому натягивать на себя рубашку не, таким образом не имеет смысла, иначе Луганский Донецк повторится и у нас в том числе, потому что люди все равно голосуют чем? тем уровнем жизни, который у них есть. Поэтому очень важно понять, что те люди, которые пришли к власти, имеют колоссальную ответственность, в том числе профессиональную ответственность за те решения, которые принимают. Если они не понимают последствия принимаемых решений, если за этими решениями стоит э, уничтожение регионального высшего образования, уничтожение, скажем, регионального телевидения, это означает, что здесь будет село, здесь точно не будет инфраструктуры, значит здесь точно не будет инновационной экономики, значит точно наши дети будут покидать э, Херсон и это. Означает, означает, что через 15-20 лет, собственно говоря, в Херсоне никого не останется, кроме пенсионеров. Александр Владимирович, створение регионального освятного благодейного фонда Лицпиаковского, это что, допомога региональной свете. Почему вы заработали? Ну, вы знаете, проблему? я когда шел и встречался со своими избирателями, я говорил об двух аспектах своей работы. Первое, это работа в регионе, потому что есть у меня ответственность как у мажоритарщика по 182 округу. И поэтому мы создаем серьезный образовательный фонд. Как минимум в следующем году он профинансирует программы на полмиллиона гривен. Сразу хочу объявить, и, как говорится, телезрители имеют возможность потом сравнить, что сказано и что будет сделано. Мы объявляем о том, что мы профинансируем 10 стипендий для лучших студентов наших херсонских вузов по 10 тысяч гривен. Мы профинансируем 10 стипендий по 10 тысяч гривен для лучших учителей города Херсона. Мы профинансируем 2 стипендии по 30 тысяч гривен для лучших студентов, которые хотят стажироваться за рубежом две стипендии по 30 тысяч для лучших преподавателей, которые а, хотят а, а, обучаться за рубежом или принять участие в работе какой-то конференции. Мы помимо этого профинансируем два стартапа по 50 тысяч гривен а, для того, чтобы а, студенты или преподаватели с наилучшими идеями организации собственного бизнеса имели возможность получить такую материальную помощь. И это позволит нам организовать кластерную модель взаимодействия университетов и рынка труда. А, вторая важнейшая функция этого фонда заключается в том, что мы будем привлекать серьезных трени, э, тренеров для проведения бесплатных тренингов для наших студентов, чтобы они помимо получения профессиональных знаний имели возможность научиться коммуницировать, уметь представлять свои идеи, готовить их, проводить их в жизнь. И третья важнейшая функция – это селекция. Это подбор уже наилучших мотивированных студентов, которые будут готовы э, быть полезными для э, власти, то есть работать, например, в областной государственной администрации, в мэрии, э, в других органах э, государственной власти, могут работать в обществе, то есть на волонтерских началах или уже работать, скажем, на, на контрактной основе. То есть мы хотим создавать среду, при которой университеты будут взаимодействовать со средой очень-очень четко, чтобы когда, ну вот бывает, да, там задают телезрители вопросы и говорят, что же получается, ребенок закончил работу и потом идет в областной центр занятости. Вот мы хотим, чтобы наши все дети, уже начиная с третьего-четвертого года обучения, были востребованы на рынке труда, чтобы на, наши родители, которые учат детей в наших университетах, знали, что если он поступил, например, в Херсонский госуниверситет, то он точно будет востребован с хорошей э, заработной платой здесь, в городе Херсоне. Да каких еще законодательных инициатив будете долучаться в Верховной Раде? Теперь очень важный момент. С моей точки зрения, новый закон про высшее образование, он усугубляет негативные тенденции, которые существуют в системе высшего образования. Это, в первую очередь, вопросы коррупции. Поэтому наша задача, и мы с этим приходим и будем настаивать на том, чтобы в этот закон были имплементированы новые нормы, которые, в первую очередь, сбалансируют систему управления университетами, где власть должна быть распределена таким образом, чтобы Принятые решения работали на студента и на преподавателя в первую очередь, а не на интересы отдельных людей. Это первая позиция. Вторая важнейшая позиция связана с тем, что мы хотим, если мы хотим строить современное образование, то мы должны изменить систему финансирования этого образования. Мы хотим сделать, чтобы деньги начали идти за студентом, а не за университетом. И мы это сделаем. Это достаточно легко делается. Более того, а при этом не потребуется. Я не хочу сейчас входить в детали, это очень долго говорить. Мы то хотим, мы вами сдел... да. мы хотим сделать, Допутата. чтобы деньги ходили за преподавателем, за профессором, связанные с. Научными грантами. А за университетом будут ходить деньги, которые они будут получать от дополнительных образовательных услуг, а также то, что министерство будет финансировать на амортизацию, поскольку государственная собственность будет принадлежать государству, и на развитие университета. В это будут целевые деньги. Таким образом, мы сбалансируем систему финансирования, и в основном деньги будут идти, и доступ к этим деньгам будут иметь не университеты, а университеты через студентов. Потому что студент будет получать доступ к ресурсам. Мы будем предлагать, чтобы, скажем, национальный стипендиальный фонд состоял из трех частей. То есть фонд, когда студенты получают доступ на безвозвратной основе получения денег. Вторая часть – это деньги, которые нужно возвращать при определенных условиях и третья часть фонда где нужно возвращать деньги с процентами таким образом мы обеспечим право каждого студента иметь доступ к финансовым ресурсам для того чтобы он мог учиться но если это например ну условно да человек идет на экономику и этот человек, например, имеет низкое ЗНО, то он будет иметь доступ к деньгам третьего уровня. Если это, например, собирается человек быть учителем физики или математики, то, что сегодня государству нужно, то, что сегодня востребовано, и даже с низким ЗНО и например, он учится в Херсоне или в Николаеве, он будет все равно иметь доступ к первым деньгам. Тем деньгам, которые возвращать не надо, потому что он выбрал ту профессию, при которой государство в него инвестирует, но ждет, что он пойдет работать в школу. То есть, но при этой схеме деньги пойдут за студентом. То есть студент будет владельцем этих денег, при котором эти деньги дальше будут финансироваться в университеты для его обучения. Вы в роли первого проректора побывали нещодавно в Польше. Это была такая подсумковая поездка в роли первого проректора. Чу, до каких, яких вы досягли? Вы знаете, мы приехали в Поморскую академию, еще раз подтвердили обязательство, была встреча с ректором университета, профессором Романом Дроздом. Сегодня 120 украинских студентов там учатся, наших студентов там 43, это 23 из нашего университета Херсонского государственного, 13 из Херсонского аграрного университета, то, что мы готовили на поездку, и 7 с Мариуполя. То есть мы уже занимались этими вопросами. Помимо этого, у меня была встреча, там 30 студентов учатся из Луганска, из Донецка. Причем дети как учатся с той стороны, да, а то так и с этой стороны. Мы, во-первых, организовали для них фонд, собрали деньги, купили теплые вещи, потому что ну, дети попали в очень такую неприятную ситуацию. Ну, вы понимаете, да, сейчас многие просто не могут финансировать своих детей, находящихся за рубежом, поскольку и курс гривны резко упал, а те, кто находится вообще в зоне АТО со стороны сепаратистов, они просто перестали получать и зарплату, и пенсии, поэтому есть определенные трудности серьезные. Поэтому польская сторона тоже активно включается, собирает деньги, помогает этим детям у нас были встречи с ними были разговоры я вам честно скажу практически все дети поддерживают именно соборность независимость неделимость Украины несмотря на то что они из Донецка из Луганска да они говорят существуют серьезные настроения пророссийские настроения да это но это еще раз подчеркивает одну простую вещь что от школы от университета очень много зависит. Потому что именно учителя, именно преподаватели формируют информационную картинку в сознании детей. И от того, они формируют ее патриотическую или они ее формируют сепаратистскую, от этого очень много зависит. Поэтому я вот еще раз имею возможность, обращаясь к руководителям школ, руководителям лицеем, которые являются харизматическими людьми, которые имеют колоссальное влияние на наших детей. Пожалуйста, подумайте о том, что ваша воля, ваше стремление, ваша система ценностей влияет на то, какими будут наши дети. Либо они будут патриотами Украины, либо они будут патриотами другой страны. Но и держава должно по-другому тогда до вчителя, до роли учителя педагога на ваш взгляд? Однозначно, однозначно. К сожалению, до сих пор государство относится и финансирует образование по остаточному принципу. Но честно вам скажу, то, что вот я вижу по Херсону, что бы ни было, ради объективности скажу, что и херсонская власть, херсонская мэрия, и депутаты херсонского горсовета очень много и времени, и сил, и финансирования дают на школы. Очень много делается. Я во время предвыборной кампании имел возможность поездить по школам очень приятно видеть и 30-ю школу, и 27-ю школу, и 56-ю школу, и физико-технические лица. И ты видишь, что там, помимо денег, которые инвестируют родители, там очень много денег, которые инвестирует мэрия. Она инвестирует в своих детей. Здесь очень важно, чтобы дальше университеты наши были на таком высоком уровне, чтобы дети не хотели уезжать в Киев, а все-таки поступали к нам в университеты. Для этого здесь должна быть, помимо всего, еще и инновационная экономика. Но то, что отношение к школе должно измениться, то, что роль государства должно осознать роль учителя, как роль э, солдата самого главного идеологического фронта, это позволит нам устоять в борьбе за национальную безопасность Украины и действительно сделать Украину процветающей страной. Хочу подъехать вам за разговор. чем надо, еще гостем был Александр Владимирович Спиаковский, народный депутат Украины.